Немилість Китаю. Вже на це відчував Сергій Шойгу. Пишуть журналисты, что... Що... Тільки но ну, змінив посаду. То він вже не зміг навіть потрапити з першого разу на переговори президента Путіна і голови Китаю Сіньпіна. Були якісь певні проблеми. Там організатори, що там засумнівалися у дійсності його перепустки і не відразу пустили. Ось так. От ще минулого разу був так, от в приміщенні а цього разу вже бачите, не зовсім Китай захотів бачити можливо Шойгу поруч із ці. Но, убрать... потому что они очень хорошо прятают своего шпиона. У вас есть какие-то сомнения в том, что Шайгу, Тимур Иванов или там другие, кого сейчас снимают, это китайские шпионы? Вообще нет никаких сомнений. Они просто немножко опередили свое время. Просто еще не время было так открыто выступать на стороне Китая. Все-таки еще надо делать вид, вид что они что-то делают в интересах России. Это русские шпионы и вообще Россия, администрация президента, Министерство обороны, все другие структуры, полны русских шпионов, которые все больше и больше действуют во вред России на благо Китая. Это хорошо. 100%. Ну и тут в России заявили, в Кремле, что они откладывают свои червонные линии в сторону и теперь будут отвечать заходу э, зеркально в вопросах ядерных погроз. Тоді Ладно, питання, а... давайте, ну это, это блеф. Это типичный русский блеф, это, это, ну знаете, фабрика по производству понтов. Кто на этот блеф ведется, тот проигрывает. Но мне кажется, что как вы в Украине, так и мы в Польше знаем их уже достаточно долго, чтобы понимать, что это детский сад. 100%. Просто цикаво, так? А что они тебе скажут, из Так что бомбите, бомбите, бомбите все, что надо, никакого ответа не будет. Никаких красных линий там нет. Ми помітили, до речі, тому що депутат Держдуми спікер Держдуми на, на, на буквально кілька днів тому вчора позавчора сказав про те, що папразвіщупа про звіщу e, так саме він, саме він та e, самий казав... бальшої традиційних цінностей. До речі, так до речі, ну тут це взагалі окреме питання для російської влади. Звісно, тут я думаю, що далі більше ми чогось цікавого побачимо. Так от Володін сказав, що якщо Україна буде бити американською або європейською зброєю по території Росії, то все вони дістануть важчу зброю, так розумію, ядерну. Але Крим три дні підряд атакують американські атакамси. Можна сказати, що в Росії вже не вважають Крим російським чи як? Володин или Володина, я уже запутался. Я там уже, я там уже их перестал, перестал, перестал их там различать, кто с кем, за что. Э, смотрите, никаких красных линий нет, особенно когда это говорит Пивка Володин. Никаких красных линий нет. Бомбить надо, а побольше, побыстрее, а, почетче, а, потому что никакого ответа не было, нет и не будет. Единственное. Единственное, о чем они думают, это о спасении собственной жизни. Они понимают, что у американцев в первом залпе есть тысячу ракет. Если они посмеют где-нибудь даже в, в тактическом масштабе использовать ядерное оружие, а тем более против стран НАТО, на них эти тысяча томагавков полететь в дачу Володина, в дворец Путина, в Новогорьеву и так далее. Вот это единственная, единственная красная линия, которая у них есть. Ничего другого, кроме собственной жизни, ни о чем другом они не думают. И они начинают бояться вот эти все истерики. Это свидетельство того, что они начинают всерьез бояться, поскольку они понимают, что в отношении, в военном плане они с Украиной не выиграют, что на НАТО напасть они не могут, они заменяют вот этой риторикой реальные действия. Россия самая слабая, ну, по крайней мере, за период нашей жизни. Это самый лучший момент дожимать. Так, що все, що є, пусть летить туди. До речі, намагається також президент України дотискати захід своєю чергою. Він сказав напередодні, що якщо нам не дадуть всього навсього 200 дві системи патріо, то Україна може втратити Харків. От як думаєте, такі заяви дойдуть до наших західних союзників, і чи все ж таки зможуть після цих слів таки знайти ті дві системи Петри? Тому що, вочевидь, Зеленський не говорив про те, що російські війська будуть там безпосередньо, але є, звісно, намір у Росії ізолювати Харків, бити по енергетиці та загалом по житлових кварталах, щоб Харків був таким нездатним до життя міста. Стратегія Запада не зміниться. Единственный фактор, который сейчас может повлиять на завершение войны, на завершение войны победой, это внутренняя ситуация в России. Поэтому надо держаться, надо терпеть, надо закрывать глаза на то, что говорят и как себя ведут наши западные союзники, надо продолжать стирать российскую армию, что деморализирует российское общество и российскую элиту. Другого выхода у нас с вами нет. К сожалению, активный ответ со стороны Запада или отдельных стран тоже исключен, потому что, как вы понимаете, вопреки нашим желаниям... Такие страны, как Польша, не могут позволить себе начать войну между НАТО и Россией. Что было бы на самом деле самым разумным, самым моральным, самым быстрым способом закончить эту войну. В силу э, независимых от нас обстоятельств мы это сделать не можем. Поэтому единственный выход ⁇ держаться, если невозможно держаться, что то тактически отступать, но сохранять Украину как независимое государство. А все территории, компенсации, суды над преступниками у вас будут. Я не знаю через какое время, но Украина уже показала, что она не готова сдаваться, и стратегию менять нельзя. Ну, і важливо також розуміти, в контексті цих змін кадрових в Росії, тільки ну, в перші дні, коли замінили шукати на Білоусова, багато західних ЗМІ писало про те, що ця людина может быть економіку. Це значить, що гроші закінчуються у них, Це значит, що вони розуміють, що для того, щоб ще хоча б год, надо воровать не 70%, а хоча б 50%. Или в лучшем случае 30. Для этого они поставили Белоусова. Но как вы понимаете, если человек придет в Минобороны русское и тут скажет всем генералам, что нельзя воровать, что будет? Они воровать не перестанут, а перестанут его слушаться и перестанут воевать. Потому что там вся система построена на абсолютном воровстве и коррупции. Там никто не будет ничего производить, никаких танков, никакого оружия, никаких снарядов. Никто не будет воевать. Если вот во время вот этого всего нельзя заворовать для них война это сопутствующее мероприятие вся активность военное производство и война сама по себе это у них всегда на втором месте это всегда способ предлог формальный повод что-то украсть так что во-первых белоусов это паралич российского минобороны Mm, і во вторих, ета э, параліч системи командування, а в третьих это світільство того, що ситуація з на війну у них дійсно критична. Якщо говорити в контексті того, що Росія готується до війни вдовго, то все ж таки чи готується Європа, чи бачите ви такі конкретні кроки, конкретні розмови? Що Європа також розуміє, що потрібно вже готуватись на роки вперед? Это меняется, но это меняется гораздо медленнее, чем э, должно. За это время, за это промедление украинцы заплатят собственными жизнями. Возможно, поляки и другие страны, которые являются объектом уже гибридной, а скоро настоящей войны э, со стороны России, заплатят своими жизнями. Э, к этому нужно относиться. Э, философский, возможно, э, религиозно, возможно, такая наша судьба. Э, убедить наших союзников, наши союзники уже все знают, все понимают, для них все ясно, для них все расклады абсолютно четкие. Убедить наших союзников э, изменить свое отношение пока не удалось. Там пока тренд на э, сохранение максимально конструктивных отношений с Россией. Это меняется, настроения медленно-медленно складываются в нашу пользу, но это займет время, тем более, что западноевропейские и американские общества находятся в глубоком моральном кризисе и не готовы сейчас делом поддержать свои заявления о защите ценностей. К сожалению, ситуация такова, рассчитывать на то, что Запад начнет себя вести таким образом, который изменит стратегические вводные этого конфликта, не стоит. Поэтому, поэтому что? Поэтому надо держаться, надо быть готовым, надо покупать максимальное количество оружия и увеличивать армию, что, по крайней мере, в Польше происходит, и рассчитывать на себя. Ну, і також стало відомо, що Байден і Трамп прийняли запрошення CNN, щоб провести дебати 27 червня. Як думаєте, чи варто спостерігати за заявами, зокрема на цих дебатах, особливо нет, Трампа, ні, ні, не, не, не стоїть, тому що ми для них десяти вопрос, випробування. Они там обсуждають проблеми, яких у них дійсно много з нашої точки зору... Зрения... не имеет значения, кто будет следующим президентом США, потому что стратегия их не поменяется. Они не дадут Украине проиграть эту войну, они будут выделять помощь, вот как в этом году, в самый последний момент, но заодно и будут стремиться не дать России проиграть эту войну. Так что, к сожалению, там от смены президента США для нас ничего не изменится. Но, к счастью, в плохую сторону тоже не изменится.